На что жалуетесь? Стучит, шумит. Но это нормально. Для Урала это здоровое состояние. Друзья, приятно удивлен количеством просмотров, комментариев. Приятно от того, что столько у нас специалистов, правда разноуровневых. Кто-то мне его приговаривает уже выкинуть на помойку. А что же вы скажете на то, что между коробкой и двигателем при выжимании сцепления происходит вот такой вот шум? Нормально ли это, друзья?